Ну что, Марик, я у камина и мой друг Марик. Пришло время поговорить нам с тобой. На зимние темы. На темы вот как бы то, что происходит. Например, вчера, а сегодня у нас 3 марта, Да. 2 марта происходила грандиозная, очередная, они регулярно происходят в Иерусалиме, демонстрация ультраортодоксов, которые выступали против закона, который должны принять. Пока что это проект закона, уже в первом чтении прошедший, о мобилизации, о призыве ультраортодоксальных евреев в армию. Собралось, говорят, 500 000 человек. Было перекрыто шоссе, которое ведет в Тель-Авив, основная трасса из Иерусалима. Она прошла, надо сказать, демонстрация достаточно тихо. Я вот здесь был очень хорошо слышно и молитвы, которые произносились, и песнопения. Но, ты знаешь, Марик, меня просто поразило на самом деле. Меня все время поражает вот это обилие черного цвета во время этих демонстраций. Ничего не хочу сказать, как бы все пускай они носят, что хотят. Но вот это страшное обилие черного цвета на фоне вот того страшного шарафа, хамсина, вот этой погоды, которая стояла в Иерусалиме вчера, когда солнце не светило, все было под такой песочной завесой. И я в каком смысле уже за эти 40 лет жизни в Иерусалиме привык к таким вещам. Но больше всего меня поразило комментарии, которые я уже смотрел где-то вечером по телевидению, израильскому телевидению, на иврите, где выступал пресс-секретарь, по-моему, партии ШАС, который сказал, что наша демонстрация, она не против законопроекта о призыве. Она как бы о том, чтобы вот сплотить всех ультраортодоксальных евреев. Хотя они так сплочены, не очень понял, о чем как бы речь идет. Ведь законопроект говорит о чем? О том, что с 18 года все люди, ультраортодоксальные евреи, начиная с 21 года, обязаны служить в израильской армии. Почему с 21 года, не с 18? Это тоже какая-то странная поблажка этой части населения. К 21 году уже большая часть этого населения, молодых ребят, она будет иметь по 1-2 ребенка, и уже как бы по закону израильскому, в принципе, они не обязаны служить свои там 2 года, 9 месяцев, или сколько там положено, то есть вот эту срочную службу. Зачем все это нужно? И главный у меня вопрос... Ты спрашиваешь у меня? Я как бы вот высказываю свои мысли по этому поводу. Главное, ведь армия их не хочет. Это еще говорилось давным-давно, еще лет 20-30 назад, когда этот вопрос встал. Армия не хочет ультраортодоксов. Можно я сделаю тебе небольшую поправку, которая, может быть, поможет тебе в твоем отрицании всей этой ситуации? Есть 2 боевых батальона израильской армии, состоящих из ортодоксальных молодых людей. Марк, я тебе скажу, я тебя перебью насчет 2 батальонов, потому что в свое время ребята, прошедшие Чечню, репатриировавшиеся сюда, хотели создать свой батальон под названием Алия. Они не нужны были армии. Но тем не менее батальон был создан. Для чего? Зачем? Они охраняли что-то. Хотя это боевые ребята. В отличие от тех людей, которые просто по возрасту не проходили в израильскую армию, поэтому они создавали. Ты забыл это. Подожди секунду. Они нормальная боевая единица, не лучше и не хуже. Кто они? Вот эти Нецах Иуда и второй, я забыл, как он называется, 2 батальона. В этих батальонах по 300, то, что называется тканин, по 300 единиц. Ну хорошо, так призови 600, призови добровольно. Это называется добровольное. Добровольный призыв. Ты что ты спрашиваешь, отвечаешь? Дай мне сказать. Говори.
И еще около 200 человек призывается в так называемые, в части, связанные с компьютерной техникой и со всем, что с этим. Больше с остальными делать нечего. Ну и еще 100 человек, так называемая служба кашрута и рабанута. Правильно, так я про то и говорю. Призови. Это добровольно. Я пытаюсь. Нет, да. почему? Ну, потому что добровольно. А если ты не хочешь служить, прости меня, в этом батальоне, вот тебя я вчера слышал, да. кстати, как всегда, вот на израильском радио работают люди с парадоксальными взглядами. И вчера говорил человек. Себя приблизительно. Да, совершенно верно. Меня, да. Ну, конечно, да. Нормально. Так вот, они видят это критически. И один из них вчера выступал по телевизору и сказал, на самом деле эти люди будут обузой по многим причинам. То, что я сказал. По психологическим, по физическим и по физиологическим. Они не готовы. Для того, чтобы подготовить людей просто к первому дню призыва в армию, нужно несколько лет. У них не то, что нет этих лет. У них... Но у меня вопрос, Марк, я понял. На самом деле ты повторяешь то же самое, что я сказал. Я хотел тебе помочь, я сказал. Нет, спасибо, дорогой. Ты споришь сам с собой, Лёва. Не, я не спорю. И ежели это все так, наверное, то зачем так нужно было в эту страшную погоду собираться полмиллиона человек? Ну ты посмотри на людей, которые... И устраивать эту, прости меня, истерию на самом деле. Нет, я тебе скажу, да. Это для меня, как человека не жителя Иерусалима, это совершенно очевидно было, что это политическая игра. Совершенно очевидно. Потому что, два человека, которые все это придумали, которые провели это в жизнь, нанесли огромный ущерб бюджету Министерства обороны, который, кстати, лег на тех же налогоплательщиков. Эти вот 6 тысяч человек, у каждого из которых семья от 3 до 6 детей, им надо платить полновесную зарплату. И что они себе думают? Что Два человека это Лапид и Перри. Нет. Законопроект Перри. Нет, Лапид и Бен. Законопроект Перри. Ну, хорошо, 3 человека. Перри тоже мне человек. Ладно. Бывший начальник, прости меня. Ну, хорошо. Полковник военной кафедры. Я не знаю, Лёва, я просто... Шабака, Нет, при всем при том, что к Беннету я отношусь очень уважительно, я знаю, что у него 2 знака замужества и по делу. Но, понимаешь, одно другому иногда мешает. Есть политическая игра, они ее разыграли идеально, они прошли в Кнессет с максимальным количеством людей. Я, кстати, не уверен в их будущем. Правда, если Яир Лапид останется таким же привлекательным молодым человеком, и все домохозяйки Израиля... Стареет. Ничего не поделаешь. А Беннет молодеет. Скоро у него отрастут волосы. Ну, в общем, мы пришли к, не знаю, ни у кого не будет, это я тебе подписываю, я не люблю пророчеств. Ни у одного главы правительства, ни нынешнего, ни в будущем никогда не будет, не будет достаточно, это даже не смелость и мужество. Ты хочешь сказать сейчас потрясающую вещь. Никто не отменит. Ты хочешь сказать, что этот законопроект, этот закон, если он пройдет, он скорее всего пройдет, он не будет никогда жить. Как закон о возвращении от 1951 года, так и закон о то, что называется, как он называется, как ты скажешь на русском языке, как он, о равном времени, равном времени. Прилично будет, не будет отменен. На мой взгляд, я не пророк. То есть вчера просто люди собрались, чтобы помолиться. Нет, это была политическая игра. Какая политическая игра? Надо было доказывать, что... что ты не понимаешь? Знаешь, политическая игра. Они в свое время, я имею в виду, как ультраортодоксы, кидали камни в машины, проходящие по Бар-Иламу. Бар-Илам сейчас ездят машины в субботу тоже. Ничего. Понимаешь, это это стабильное общество со своими порядками, со своим укладом. Но я могу сказать, что сегодня утром я был в некой семье, в которой 9 детей, ультраортодоксы. Один мальчик заместитель командира танковой роты, другой мальчик в десанте, девочки прошли все то, что называется, национальную службу. Никакого крика, ничего какого, никто ничего про вчерашнюю, кстати, демонстрацию не знал. Ты поверишь мне, в религиозном квартале живу. Что значит, еще к худшему выводу я могу прийти. Вот эти полмиллиона людей, да, в главе с раввинами. Асоциальные люди, конечно. Они не то что асоциальные, они просто абсолютно, я бы сказал так, неинтеллигентные люди.
То есть это еще а больше что? обуза Вот нашла. здесь- А? Ну что, мы будем с тобой обсуждать интеллигентность наших с тобой соседей? А что, конечно. Евреи они все Думай только о достаточно, себе, да. Лева. Нет. Думай только о себе. Я думаю о тебе и о своих детях. Ну, и обо мне. И да. внуках. Ну хорошо. Ну, Вот у Лева, тебя хорошие как бы друзья. Ультраортодоксы. это родственники. Да. Тем более. Так бы сказал сразу родственники. Ну хорошо, что я буду, что Я я буду вообще делать? молчал, у тебя все родственники. хорошие. Лева, я прощаюсь с тобой. Все, заканчиваем эту тему. Хорошо, Эта да. тема была лишней. Лишний в каком смысле? Ну, для нас с тобой мы не могли поссориться из-за нее. Мы на одних позициях стоим, понимаешь? Я с тобой никогда в жизни А не я ссорюсь. все, я 40 лет с тобой Я знаком, я просто 40 смотрю на лет с тебя, я тобой. ухмыляюсь. Вот, ты же Иногда, да. Да. Закрывайте камеру. Будь здоров.